Всем привет, проект Ретно. Сегодня отвечаем на упреки, почему мы ругаем Valkyrie DX Racer. Вот она представлена здесь. Но мы не ругаем, мы просто говорим, что она сделана на Топ-Гане. Пойдемте объясню, что это такое более наглядно. Вот он выглядит вот именно вот так. Вот так он включается. Раз. Вот есть альтернатива мультиблок. Плохо тем, что вот узкое место, это вот маленькая труба, это сварочка. И когда вы сюда вставляете газ-патрон, вот, и начинаете на этом кресле активно черт знает чем заниматься, то вот тут это все летит. Есть альтернативный вариант, вот такой Топ-Ган. Вот. Она запрессована вовнутрь. Но здесь тоже свои косяки. То есть вот данный Топ-Ган уже сломанный. Вот. Второй момент. Обращаю внимание вот на раму. Видите, тут железо. Все кресла бюджетные. Смотрим Топ-Ган. Фанера. Вот как бы вы не крутили бы это все фанеру, все будет скрипеть, болтаться рано или поздно. Колеса. Вот колеса после года эксплуатации вот могут быть вот такие. Опять же рекомендуем не экономить. Купили вы за 30 тысяч кресла, купите вы хорошие колеса. Вот. Надеюсь, вам ответил. Ждем вас в магазине. Всем пока.